Мы находимся в Гаранбуд, на лагунах, где у нас с сараев происходит выкачка жидкой фекалии в лагуну. И тут в этом объеме до 9 тысяч находится жидкого навоза. Сейчас в настоящий момент у нас работает наш миксер, который мешает, снизу поднимает, чтобы смешать. То, что осело внизу, фракция твердая это. Вот. И станция, нанятая от Атом, которая подает на, непосредственно на поле. Сейчас у нас в том году мы подавали на поле 4200 метров. В этом году мы подаем на, 200, на 2500 метров в поле непосредственно с этой вагоны. Тут если 9000, если взять наши бочки, посчитать, которые у нас стоит, вот бочка, она у нас есть 11 кубов. И чтобы вывести на гектар 100, 100, кубов, как сейчас мы вносим, то надо, по крайней мере, вывести 9 этих бочек на 1 гектар. Во-первых, происходит тоже уплотнение почвы, грунт и верхний слой. Э -э образовывается это. Ну, в дальнейшем не та структура получается грунту. Сейчас мы с отсюда поедем непосредственно на поле, куда подается этот, э, гру, этот жидкий навоз, и побачим там аппликатор. Этот. Мы находимся на поле, то при луке Гранбут от лагуны мы переместились на это поле, поле номер один. Здесь мы вносим жидкий навоз, как я уже сказал, на две с половиной метров сюда это ходит трактор Ферзон Моисей Фурсона за собой тягает аппликатор, который в землю на... мы вносим на 15-10-15 сантиметров вносим в землю жидкий навоз, который подается от, от станции подается сюда. Лучше происходит, когда он будет в земле, лучше произойдет идентификация этого жидкого навоза и разложение, и усвоение. Вот это, ну, полностью это. И, как мы уже бачим, мы не успели, раньше здесь уже вносили, но, если пойти по другим площадям, то такого на ногах можно не побачить это а где вот уже он что, четвертый год это вносится то она такая эффект есть вот структуры улучшается структура земли в этом году брата тут 3,2 тонны 13,2 не 3,2 а 13 2 тонны гектара кукурузы. мы за ту площадь, тот объем, который у нас есть в лагуне, до 9 мы можем выкачать за 9, ну от силы 8 дней. Как ну, еще если сыграть может погодные условия. Но за 9 дней это, я думаю, это за неделю даже, до 6 дней будет оно внесено. А если возить бочками, то там нам этих 9 тысяч, если за 2 месяца вывезем, то хорошо, то и за 2 месяца мы не вывезем. Но это есть вовремя внесенное, вовремя сроки, и все это есть тоже своего рода эффекта. Вот это. После того, как мы вносим, мы производим орон. Заделку еще поздневных остатков, которые поставались сверху. Ну, примерно вот так.